кажется, я тут уже ходил. Всем привет, с вами снова я, Миша Лайт, и сегодня днем я приехал на природку, чтобы найти место для пикника. Я случайно вышел не на ту тропинку, а до заката ровно час. В лесу будет очень темно, может появятся какие-то медведи. Будет очень холодно, темно, а как вы знаете, в лесу темнеет еще быстрее, чем в городе. На самом деле я очень боюсь темноты, а ровно через 60 минут здесь будет темно, и для этого мне нужно сделать костер. У меня нет ни зажигалки, ни спичек, поэтому нужно будет искать что-то в лесу, или в кармане у меня может что-то завалялось. Что у меня есть в кармане? Лупа. Посмотрим, может она мне пригодится как-то. И пульт от телевизора. Не знаю, зачем он мне. Пока отложим. Сначала я соберу кучу сухих веток, чтобы получилась какая-то форма костра. И тогда буду пробовать какими-то способами поджигать его. Сначала накинем вот такие сухие палочки, не палочки, что это, я не понимаю. Костер будет здесь. Сейчас уже будем класть палочки побольше, чтобы придавать ему форму уже костра. Какой-то такой у меня костер получился. Теперь главная проблема в том, как его зажечь. Его можно было бы зажечь лупой, но солнце село уже. А если солнце село, это означает, что очень скоро тут станет темно. И разводить костер нам нужно как можно быстрее. Я здесь нашел досочку, и тут еще такая дырка есть маленькая. Я вспомнил, что в фильмах или мультиках показывали, как берут палочку и вот так просто начинают тереть. И трение, дерево начинает дымиться, и потом тут появляется огонь. Давайте это попробуем. Интересно, получится или нет. Теперь будем тереть. Вроде они так как-то делали, и у них что-то получалось. В общем, ребят, оказалось, что доска сырая, и поэтому из нее не получится добыть огонь. И второй всеми известный способ — это выбивать искру из камней. Правда, мне кажется, его кроме фильмов никто не проверял, поэтому сомневаюсь в этом способе. Знаете, мне кажется, я взял неправильные камни, потому что они кроме пыли ничего не дают. Искры здесь я не думаю, что смогу получить. Знаете, что вспомнил? В пульте есть батарейки. Я знаю один прикол с батарейкой и фольгой. Только надо найти фольгу. Ребят, не поверите, но я нашел фольгу. Она просто на тропинке валялась. Нам нужно фольгу накинуть вот сюда. И вот сюда, и тогда это... Я лучше возьму две палочки, чтобы соединить фольгу с батарейкой, потому что очень обжигает руки. В общем, нагревается сама батарейка, а фольга почему-то не нагревается. Я думал, что фольга сожжется, и из-за этого там начнет все гореть, но так не получилось, и только батарейка нагрелась. Почему, так непонятно. И лес на самом деле уже очень потемнел. Это меня пугает. Вот у меня есть лупа, будем пробовать разжечь костер, но мне кажется, не получится, потому что должно быть ясно, должно солнышко греть, лучи солнца попадать в лупу. Давай. В общем, этот способ у меня не получился, и сейчас буду пробовать какие-то еще способы, какие я вспомнил. Я, правда, не знаю, что делать, у меня закончились способы. Придется как-то по-другому выживать в лесу. Чуваки, это зажигалка! Откуда она здесь? Ну все, сейчас походу костер будет. Ура! Ребята, у меня получилось разжечь костер, значит я не умру тут с медведями в лесу. Спасибо, что досмотрели это видео до конца, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, всем пока!